Всем привет, с вами я Гагнатор, и наконец-то вышел клип на песню «Не кашляй» от Атура, Пятерки, Мелшера и Джака Луни. Что ж, начинаем смотреть. Даже, например, вот то, что ты просто упомянул. Так, продолжая просмотр данного видео, вы подтверждаете, что вам есть 18 лет. Да, мне есть 18, типа 100%. Очень понятно. В треке, это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал дымом. Ой, красиво, красиво. Вот это вот. На жестком режиме, как живой, не пойму. Позавтракал Ну вот, красиво. дымом, после импердану. До сих пор кринжусь с этой строчки, но ладно. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Я выхожу из тумана. Да нет, не Ну, красивые переходы, все вот это вот. Я, не могу не отметить это просто. А еще не могу не отметить то, что клип длится 1 минуту 43 секунды, а песня длится, намного дольше. пьяный. 10-й аквила под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже красиво. курил кис. Из винограда, с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Переход через рот — это уже, видимо, классика. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Еще 20 секунд титры. Эй, пурбы я на стройке, эй, сменил кент на тройку, эй, чел ты хочешь ашку, эй, я твою мамашку, какого хрена у нас в классе пахнет фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me, Это Остермайн. А, вот там было. В самом конце был Остермайн, я увидел. Вот справа, сейчас. Титры Остермайн. Дисклеймер захвель. Но это самое важное, указать это. Ну, что же, я могу сказать. Клип очень красивый. Бюджет погулять с друзьями. Ну, это, в принципе, нормально, классно. Ну вот, тут как бы очевидно на монтаже все. Спасибо Игорю Никсу за такой прекрасный клип. Очень хорошо, что клип идет раза в 2 меньше, чем сама песня. Не придется переслушивать это вот в таких вот плохих наушниках еще раз. Что же, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а оригинал в описании. Всем пока!